привет, с вами Диджей Данюха и это обзор Subway Surf на компе. Так, ну, погнали, так, вам покажу. Ну, графика тут нормальная, ничего не могу сказать. Скетов мало, а их вообще тут нет. Видите, ну, еще раз один раз покажу вам короче, я говорю, скейта тут вообще нема. Один скейт только вот такой стандартный и все. Ну, личном игра, я же говорю, хорошее качество, поиграть можно. Так, что касается управления, управление я мышкой. Так, нажимаешь по экрану и вбок. Видите, курсор мышки. Так. Стрелочками нельзя жалю. Ну, я думаю, стрелочками не так бы было интереснее. Тех, кто его знает. Ну ладно. Вот еще в чем прикол этот Sebaserf. Вот смотрите, я ударяюсь от поезда, вот, сейчас ударюсь специально. И за мной никто не гонится. Вот, коробочка как раз в этой серии попалась. Ладно. Погнали дальше. Тут Subviser э, без ключей странно, да? Без ключей. Ну, тут все бонусы есть, которые улучшал, улучшать можно. Ну что ж. Ну, игра мне не очень. Ну так. На 12 бальной системе на восьмерочку потянет. Вот, смотрите, меня поразило вот. Смотрите, вы только что видели, что джиппак был голубой, а теперь он что-то зеленый. Ну, не будем придираться. У меня уже давно jetpack закончился, но ну, мы летим. Так. Дальше. Не, ну графика я же говорю еще раз. Офигенная. Только жалко тут не все. Смотрите, сейчас специально сдохну. Вот, менюшка шкатка вот, откроем волшебную коробочку. день, Ну, это святой. Так. Ой, как много. Так, сейчас. Реже, реже, реже. Вот, смотрите, меню. Только шоп есть. И эти коробочки, ну, все такое. У меня не все улучшено. Ну, ладно. Ну, чуваком можно покупать. Я собираю на этого. У меня уже три штуки есть. Чем там. Ну, все. С вами был DJ Он миссии можно выполнять. Настройки. И выход. Всем пока. С вами был Диджей Данюха. И обзор всего и До новых встреч.